Доброго вам, доброго ранку, здійснилася, мрія в прямому ефірі з Володимиром Зеленським поспілкуватися, тому що іншої <плес> причини не було, тому що вони завжди в записі тільки ловіть ті, або на вулицях, або в Голівуді. Ну що, давайте питання доброго дня. Мене звуть Ірина. Я з Києва. Я хочу привітати пана Зеленського, що він потрапив на таку чудову передачу, як сніданок з 1 плюс 1». Спасибо. Я думаю, що це все таки велика честь. І для нас теж пасі а, а ще я хочу запитати, яким чином він увірвався в шоу бізнес, і як це було? Чи це було ще в школі? Чи це було після КВН, на якому він прославився? Чи взагалі він почувається в шоу бізнесі з пилюшок, як риба в воді? Як це як це відбувалося? Його ставлення в шоу-бізнесі, як ну як, як знатної такої людини? квартал 95, есть такой квартал в Кривом Роге, откуда от родом да. Володя. Ну... Спасибо вам большое за вопрос. А, в общем, это долгая история, как я в общем, попал в это все, в это, как я вступил. Вот. И я не буду долго говорить. В общем опять же, в силу всяких причин, из-за того, что все мои поступки, в принципе, комичны были с детства. Вот. Как-то нас попросили еще в школе, были всякие театральные там постановки, я... Очень быстро постараюсь сейчас сказать. Значит, посадили сбоку ребята, там талантливые артисты, они играли какую-то сценку, а я с моим товарищем, нам досталась роль просто аксакалов. И между маленькими отрывками пьесы мы должны были выпивать из рога якобы вино, но ну, это школа, вода была, да. Мы выпивали это вино ну, и пели. Ну, такие, в общем, такие отводочки, такие кавказские угу. отводочки. Естественно, я, как обычно, на первой же отводке захлебнулся этой водой, за, переживаний. И потом я сорвал им весь спектакль, потому что я кашлял. Уйти со сцены я не мог, я не понимал, как это уйти. А мой товарищ Аксакал, он меня все время стучал по спине. И ребята там на сцене разговаривали о какой-то любви, о чем-то они там играли пьесу. А я просто все время это, все время кашлял. И зритель забыл вообще, что происходит на сцене. Они просто смотрели, как два таких дурачка юных один бьет другого по спине второй кашляет и пытаемся как-то кашлять петь так что в общем вот закашлялся это... так что понимаете ну, ли да <laughs> только и зеленского можно увидеть на экранах в украине у нас есть еще один звонок Алло. алло здравствуйте привет руслан да, привет привет вова привет это павел из харьков звонит Вочка, хотел спросить у тебя, что шутишь ты с утра, шутишь ты над своими родными, близкими, над соседями своими? Как ты встаешь рано или утром, чем ты занимаешься в первую очередь? Сделаешь зарядку, идешь чистишь зубы или что-нибудь такое другое? Хотел Конечно, бы... чистить не только зубы, наверное, душ принимать. Вообще, дома шутишь или это уже не так вот тобой? Честно говоря, я, правда, я так разговариваю. Ну я правда, но ну, мне хорошо разговаривать подкалывая там мои, моя семья, ну, мои дочка, друзья. Жена, знают, да, да. да, почему нет? Ну они имеют такой, знаете, взаимный талант мне всегда а, с юмором ответить, поэтому я все время нахожусь в таком, а, в такой войне, в таком процессе, а, знаете, диалога. Веселого. Ну, нет такого, папа пришел, не шутим, не шутим. Нет, папа не, сработает. Нет, не, не. папа пришел большое счастье. Почему? Потому что папа приходит, обычно все спят, папа уходит, обычно все спят. Ну, утром какой-то, вот, кроме того, что душ и видишь, людей интересуют. Людей интересуют, я зубы. Я понимаю, что через камеру это ощутить очень сложно, но поверьте, вот у меня очень Ну, дыхни, дыхни! Не запотела. Хорошо, нормально. Володь. А, ну, на самом деле, мы понимаем, что вот если возвращаться, очень долго можно разговаривать, как при мроги, как оттуда выезжали, КВН и так далее, Москва, Масляков. Да, долго. Но а, поистине а, твой телетриумф, телевизионный триумф, скажем так, состоялся на телеканале «1 плюс 1». Не как то, тебя участника коллектива большого студия «Квартал 95», а, а телетриумф Владимира Зеленского. И хотелось бы сейчас вспомнить 2006 год, телеканал «1 плюс 1». «Танцы Понял. с зерками». А эфир, который побил по рейтингам обращение президента в Новый год. Это был факт. Внимание. Эх, надо было выбирать. может Шоу «Танцы с зерками». Пара номер... Пять. Володимир Зеленский. Олена Шаденко. Или как э, профессиональные или не очень та, та танцористы отнимают оргазм, деливизины. <laughs> <laughs> да. э, круто выступил. Ты танцевал до чего? Ну, я танцевал в школе, в, в школе, да, занимался больными танцами пару лет. Ну, это еще было совсем, в общем, давно. Элвисы, Элвисы. Да. Слушай, ну а как часто ты, ну, ну, ну згадываешь эту потому что, ну, эта была не только в телевизионной Украины, так, але и особисто ты чувствовал, что это, ну, что-то другое, кут твоего життя. Была внутренняя большая победа, были страшное переживание, и в общем, полгода такой жизни, влюбленности в это, в это шоу, влюбленности, в принципе, в танцы. Было сложно, больно. Но это никак не сравнимо с тем, какую вот эмоцию я тогда пережил. Сейчас я ее, в общем, благодаря вам, вспоминая, вижу и переживаю. Это, конечно, было огромное наслаждение. Я вообще всем желаю в жизни хотя бы иногда получать вот такое наслаждение, неважно от чего, потому что это, ну, то, ради чего, в общем стоит жить и работать. Володя, мы давно не получали столько комментариев к да. приходу звездного гостя. Да, вот посмотрели да, очень ну, много, много, много. Да, есть вообще вот такие впечатления. Неужели Зеленский, квартал 95, в эфире телеканал 1 плюс 1. В общем, счастливые люди. Правда, вот некоторые даже спрашивают, вспоминают твои участие в мюзиках, в кинофильмах. И говорят о том, что где-то вот как-то вот Вадим Александр а, отдается КВНам, да? Но ты все-таки еще и актером себя показываешь. Но актерского мастерства ты, ну, не получал. Профессионального а, не профессионально да. А есть в планах нечто подобное, скажем так? Ну, не знаю, в Голливуд уехать, конечно, чуть-чуть. Я, честно говоря, это сложный вопрос. Во-первых, знаете как, кто нас там ждет? Я да. на все, в принципе, вещи всегда говорю, в общем, как говорится, у нас прозора и честно. Угу. Я думаю, что талантливых людей в мире очень много. Я думаю, в общем, свято место пусто не бывает. Мне очень хорошо здесь. Я, правда, люблю очень Украину. Я понял это, когда, знаете как, все артисты пытаются получить а, славу. А, не знаю, работу в России. Абсолютно все украинцы, и я вам не буду скрывать, на заре своего творчества, когда только мы начинали, мы очень старались mm -hmm. максимально что-то получить. И когда это пришло, когда нас стали туда звать, приглашать в проекты, неважно, мы стали отказываться все чаще и чаще, потому что, ну, знаете как, ну, хорошо здесь. Ну, то есть, правда, очень хорошо. Сейчас мы не можем пожаловаться, что у нас там нет гастролей в России. Мы просто не успеваем. Мы были позавчера в Санкт-Петербурге. На некоторые концерты мы выезжаем, там, сольный концерт, да, не корпоратив, а большой какой-то концерт. Ну, хорошо, но все равно мы своих любим. Хорошо и тепло будет зрителям телеканала 1 плюс 1. Кстати, в эту пятницу, 19 октября, студия «Квартал 95», что мы увидим? В эту пятницу, ну все кварталы отличаются друг от друга, как минимум тем, что они абсолютно новые, угу. да, и там абсолютно много новых политических персонажей будет, Но сейчас же они появились на бордах, вот с вилами, без вил. Женщины разные там появились Новые, да И, конечно же, этому и театральные актеры И футболисты, они все теперь в политике Вы в курсе, вот И мы решили эту тему расширенно показать и я думаю, что все увидят Первая часть будет 19, -19 числа А вторая часть 26 -го. Соответственно, так как концерт шел Два больших концерта, два дня было В общем, все не помещается Ну, будет много юмора разного Ну Зумічно. і а, дещо невеличкого гумору. Ми хочемо, щоб ви нам приносили в сніданок з після. Наступного разу зможемо побачитися. Можливо, щось придумати. У нас є музичний майданчик, можливо, і квартальський майданчик буде в сніданку. Ну, Вітя. Ага, Це був експром, бачите? Зеленського взяли слово. А володця, дякуємо, що прийшов, знайшов сили. Знаємо, що ти великий трудяга, як і всі твої колеги в студії квартал 95. Будемо чекати в ефірі. До зустрічі. До зустрічі. Сніданок триває, далі ще буде.